повтори еще раз, я просто... Я не снимал. Нет, ну ты что, хороший бы маневр был. Давай еще раз. Ты прикинь, я сейчас чуть не обосрался, блядь. Ям в небе был, блядь. И продолжает полет, но шестисотка все-таки грозная вещь. Ну что, Наточка сказала? Я уже провалил. Все, спасибо большое, Вадик. Я тебе на работу привезу. Одну баночку возьмем, и я привезу тебе. Хорошо, спасибо, давай, счастливо. Вот я тебе точно могу сказать, ты зря это делаешь. На такой низкой высоте. И еще с опущенным носом, да, тебе. Я 2 недели назад точно так же землю пахал. Я на Садовом точно так же, блядь, пахал. Мне высоты не хватило, но я на 4 метрах делал и не разогнал его. Просел, да? Да не то, что просел, блядь, ну нос подопустил, он у меня вниз пошел. Не, Яну батарейки нормальные давать нельзя. Ян, бери у Костины батарейки, на них летай. Так, это получается белый.